Добрый день. Компания Delta Techno представляет щеточно-шлифовальный станок DM S33. Используется для шлифования плоских профильных и криволинейных изделий из массива древесины или МДФ. На станке установлены горизонтально 3 шлифовальных барабана. 2 диаметром 300 мм и шириной 200 мм. Один центральный с увеличенной рабочей зоной, дополнен опорными столами с обеих сторон. Шлифовальный инструмент имеет возможность быстрой замены на другую шероховатость. Массивная станина весом 260 кг гасит все вибрации, возникающие в процессе обработки. Скорость вращения барабана регулируется цифровым инвертором. Мощность двигателя 1750 Вт.